Ну что, друг? Что? Что мы делаем? Ну, в бегаем. Ага. Ты готов? Ну, к, к чему именно? К оплате готов? А, к оплате готов. Ну давай платим. Ну сейчас деньги получим скоро и оплатим. А, не готов к оплате. Иногда ты готов к другому. Ты не готов к оплате. Ты набрал очередной раз. Это последний был раз. Смотри, я тебе объясняю. Последний раз, как ты говоришь, да? Я тебе говорил еще в пятницу, что деньги будут в понедельник. Ты до гарантины до понедельника. Вопрос, понедельник закончился? Алло. Алло. Я говорю, понедельник закончился? Какой понедельник? Сегодняшний. Воскресенье закончилось. Я тебе говорю, понедельник закончился? Воскресенье закончилось, я тебе отвечаю. Правильно. А понедельник закончился? Понедельник? Ты дебил. Три раза задал Три вопрос. Дебил. Понедельник закончился? И к чему это вопрос? К тому, что ну, а они денег еще это не закончили. Вопрос. вопрос к тому, что они денег еще, ну, еще он, не закончили. когда-то закончится еще. Не ну. пофиг еще. А бывает закончил, такое, что еще. деньги приходят вечером? Ну, не а раз, ты умолял я... прям. Время на воскресенье. Я говорю, Все бывает уже такое, что деньги И приходят вечером. передавал давал перестраховку. Не бывает такого. Ты себя перестраховал, был бы ты нормальный. Типа. Я тебе просто говорю, независимо от того, продолжишь а помню, ты работу или не, не продолжишь. Да понятно, ты похуешь по жизни, ты у нас очень добрый похуист. Да не, уже, уже уже Да хоть добрый, хоть злой, ты гнида обычная, понял? Чтоб ты сдох морально, и вся твоя семья, я этому буду способствовать. Ебать ты ущербный. Ой, Ой. это вслух было, а ты не записала, нет. Ну, адекватно конечно. с тобой не выйдет, друг. Я... ты я... раз, раза три. Раза три ты обещал, а ты тупая обещалка. Все, закончились обещания. Все. А я обещать ничего не буду уже, часы. А нормально ты себя чувствуешь, когда ты такое желаешь? Неважно, блядь, человек, должник. Я... охерен, ты не человек. А ты так? мразь в первую очередь. Почему мразь? Ты человеком мраз? себя сам можешь почувствовать? Нет, конечно же. Конечно же. Сам себе ответь. Ты тебя да, не обманывай! Я ж тебя считаю пидора, но я ж тебе желаю того, что ты, ты, иродка, ты мне пожелал. Ты ирод, ну, производитель! Так это ты! Что ну, что это я? ты просто свою сторону на меня хочешь перевести. Какую сторону? понял? Так все, забей. Ну, не, ну, я, не я не, ж, не я ж сказал, блядь, про пожелание сдохнуть. Мне все мои семьи. А. и всей моей семье. Ебать, ты конченый. Ебать, ты конченый. надо кончены. было слушать. Ну ты пидор, понимаешь? Ты душевный пидор. Это ты, это ты. Я твоей семье плохого ничего не желал. А ты не пожелаешь мне? Ты не пожелаешь тряпка, а я сделал это закон. Закон, Ну Это по мужски, это по мужски, Сдохни глупыми. Понимаешь, ты мне напоминаешь бабушку у подъезда, у которой у которой все проститутки и дакоманы. Проститутки наркоманы. Ну, да, это ты, не обижайся ты, на такое. Я тебе тебя напоминаю ты, тебя в этой языке. Понимаешь? А, то ли а это ты же то ли я не знаю, что это в твоей голове, что ты желаешь. А, что а, вам ну, хорошо. Ага, угу, давай. Все, пошел нахуй. Поиграем да, в игру, кто скинет тот бог. А... Я, блядь, аж стопец до вами не играю. Набей, но... Пошел, пошел нахуй. Да. Привет, привет, да заткнись, дай послухать задний фон. Ничего, мы оплату введем. Нема хорошей. Нема Каких хорошей? Боевых? Любых. Любых. пришли, вчера. Че ты Серегу устроил? Ну, как оказалось, всем. не, не всем. Не, не всем. Ну, чем ты сейчас врешь? Ну, что вот, тебе даст? Так я не буду. Ну, вот, фак... ну, вот по факту. Ну, вот по факту, что? Ну, я не буду. Поглянись, мама, что не врешь. Ну, а ну. -а -а. Приколи не судьбу. Ну, приколи свою судьбу. А ты не дай, дай послухай задний фон. Ну, да, так что он? Так, хлопни рот. Поглянись матери. Скажу, хлоп на рот. Да матери. Хлоп не рот, скажу. Ну, вот видишь, ты Али, моя врач. Я хочу, чтобы вы повыздыхали да, по спать. И то подарок, что тогда не гнида. Да на вас сейчас таких подарков штук 10 полетит на каждого. Я сейчас просто за дудо там. На два ДДО. Понял, Пойдете. Ебать, вы какой ебщий там? Вот, если Ну, а что? Ну, хлевать, видишь. Всем хлевать на тебя, Кабаева. Все а ну, тебя блядь. все знают, видишь. Артур было вонючий. Да? Ну, только ты играешь в Да, тебя спасает, а что ты умрешь? врешь? бы уже давно закрыл бы, если все бы броси было. Пидорша ты кончен. Тупоры. Если бы что было? Если бы броси было? Так они есть, вчера пришли. Абсолютно так они пришли, кажут. Ты что, мою карту что имеешь? Конечно. Что ты, конечно. Как, так, так ты. Ну, если ведешь карту, спеши. Я еще какая карта, что ты имеешь? Просто есть информация старше, более чем ты солдатиков, которые сказали, что всем уже все начислено. Ну, а я тебе скажу, что нет. Всем дан и всем. Ну, так это ты говоришь. А остальные все уже закрыты. Понимаешь, в чем таком? Угу. Ну, что? Ну, итог ты берешь. Так я не вру. Ну, а то все сейчас Сереж. Не вру. Поклянись матери, что не врешь. Что перед кем, да? Перед сыном шлюхи? Видишь? Боишь ты свою кобылку, да, чтобы, не дай бог, что не случилось. Ну, ты же называл тут... А она сдохнет морально. Она сдохнет морально. Она сдохнет морально. Я хочу, чтобы что? она сдохла морально. Да, эффект бумеранга не забывай, он иснует. Да ни хера не будет вообще, абсолютно. Ты ни да. хера, потому что ну, выбирайте. Да. Это ваша судьба. Да. ДТП, Рак, mm -hmm. ДТП, mm -hmm. я не знаю. Тяжелая жизнь, Харкаин, это судьба каждого должника. Вы да, же сами так... тебя дебилы загоняют. Вы же да. сами дебилы тебя загоняете, как гниды посты. Да ты спасибо, ты да мне поговорить должен целовать, что у тебя работа есть. Шалопай. Ты ж бомж бы был. Да, дебил, Галина. А ты бомж бы был, не такие как я. О, да. О. И спасибо, скажи. А тем, я тем что блядь сюда. Блядь сюда. Блядь сюда. Блядь. Сказать, я сюда. Лезь сюда, пидоры. Лезь сюда, человек, мне сейчас сказать. Помолись за сейчас.